Братан, вот у меня есть хорошая ненужная палка, у деда стырил. Сделай что-то из нее, как ты умеешь, а? Хорошо, полчаса. Я тебя услышал, засекаю время. Через полчаса вернусь. Ну что там, мой золотой? Все готово, начальника. Что готово, где? Просто выйди на улицу, начальника. Очередной шедевр там. Все, понял, принял, ща глянем. Да ты шо, фига себе, из одной палки целый лес.